Всем привет! Вы снова на моем канале. Сегодня мы учимся рисовать камин на Новый год. Сегодня какое число? 26-е. Завтра будет 27 число. Вот. Мы должны рисовать камин. Я беру, рисую, навожу олівцем. Линеечкой, чтобы было ровненько. Вот так вот. Вот так вот две формы. Потом мы рисуем таких два кирпичика. А потом вот здесь рисуем квадрат. А в квадрате уже рисуем такой огонь. Такой огонь. У меня выходит такой огонь. Я вам фломастером наведу и покажу. Так вот. Вот. У меня получился вот такой огонь. Вот такой. Но даже его размалюю красным колером, желтым, синим. Как должно быть в камине. Кирпичики такие должны быть, не два, надо повсюду разрисовать. Несколько кирпичиков, чтобы было все красиво. Ну, между ними надо оставлять место, чтобы там были белые, как в нашем камине. Так, дальше берем и рисуем еще кирпичики. Вот такие кирпичики рисуем дальше. Берем и рисуем такие кирпичики. Нам, чтобы кирпичики были сказали между собой, как каминчик. Ну, как дом строят, такие должны кирпичики быть. Как дом строить, вот так и мы должны такие быть кирпичики. Ну, ровные. А потом уже рисуем большие кирпичики под конец. Под конец уже можно большие кирпичики рисовать. Длинненькие, чтобы было красиво. У меня получилось таких несколько кирпичиков. Таких. И дальше рисуем кирпичики. Теперь здесь рисую кирпичик кирпичиком. Кирпич за кирпичиком. Кирпич за кирпичем мы рисуем. И все. Потом мы кирпичики берем. Вот такие кирпичики мы должны разрисовать. Отсюда разрисовать красным цветом. Ну, такие, вот такие полосочки надо всегда оставлять, чтобы такие полосочки должны быть беленькими. Берем красный фломастер и карандаш, что у вас есть. Помню, фломастер на водной основе. Берем и аккуратненько проводим красным фломастером. И должно получиться у нас вот так вот. Вот, все, я уже закончил. Вот такой у меня камин. У меня, конечно, видите, у меня красный перед рисовать. Я начал оранжевым рисовать. Ну, не так красиво. Но огонь я как-то так нарисовать. Не так уж и красиво.
Решили также рисовать? Напишите в комментарии, красиво нарисовать или нет. Если красиво, ставьте лайк, подпишитесь на канал. Всем... О, смотрите, я еще буду 30-31 снимать видео в YouTube. Если хотите, подпишитесь, чтобы не пропустить новый ролик на канале. Всем пока, с вами был Даня.